Бюджетный фен, который можно подарить сестре, подруге или любимой девушке. Первое, что бросается в глаза – его стильный дизайн и компактность. Его будет удобно брать с собой в путешествие. Посмотрите, какой малыш. Он складывается и почти помещается в ладошки. И легкий, как пушинка. Сушит довольно быстро. 2 скорости потока воздуха, функция «холодный воздух». Фен имеет мощность 1600 Вт, но по ощущениям все 2200. Отличный бюджетный фен, который прекрасно справляется со своими функциями. Артикул смотрите в описании.